Народ, всем привет! Сегодня хочу рассказать, как я боролся со стуком суппортов. Автомобиль Largus Cross. Буквально пробег 40 тысяч нету даже. 39 там у меня грубо. Много информации читал, гуглил, лазил там везде по интернету, смотрел. Подгибаю там все вот эти вот пружинки. Подогнул я тоже, но ненадолго. Поставил новые колодки, когда родные сменил, потому что был мощный жор диска. Поставил другие колодки и буквально через несколько тысяч услышал небольшой стук. Полазил, посмотрел везде, потрогал, подергал суппорт, оказался он, что брякает. Сделал небольшую доработочку, установил пружинки. Как видите, вот она пружина. С одной стороны не сверлив, даже не сверлил, вот как можете видеть. Оттуда изнутри ее продернул. Получается, пружинки с одной стороны усик длинный, подлиннее, а с другой коротенький, он такой вот. Все просверлил, только единственное вот эту вот скобку сверлом на 2,5. Здесь не увидим, наверное, мы вот так вот на 2,5 просверлил скобку и все, установил, зацепил отсюда и оттуда его изнутри, чтобы не снаружи цеплял, чтобы она здесь, не дай бог, там диска, не знаю, никак не зацепила, не зацепилась за него. Поставил сюда, все, с двух сторон. Вот она, левый мой суппорт. Езжу 2 дня, тишина. Скобочки вот эти вот, которые были там обычные, обратно все выпрямил. Так что вот так вот она натянутая, звенит. Суппорт на месте, ничего не гремит, не бремчит. Вот он один. Тот левый, а вот она правая пружина. Вот тут я поимею в виду про вот эти. Много читал, что вот эти поджал, там все перестало. Нет, у меня вот почему-то тоже, даже с поджатыми начали они маленько побрякивать. А вот обратно все вывел, как было. И поставил вот эти пружинки здесь, тоже просверлил. Вот она изнутри, вот отсюда видно. Вон она где. Отверстие, и за нее вот цепляется пружинка моя. А отсюда я ничего не сверлил. Просто за вот это вот отверстие технологическое в суппорте зацеплено изнутри. Вот и все. Ничему она не мешает. Красота. Главное, суппорта не гремят. Что на кроссе Ларгусе, что на обычном Ларгусе, на 16 клапанах. На Вестах у них такая же абсолютно система тормозная. Я думаю, и на Логанах все то же самое. И как бы вот это вот, возможно, не панацея, но по крайней мере эффективное средство от стука суппортов. А то гремит так, я не знаю. Такое ощущение, что не то что на каждой кочке, но побрякивает. Неприятно. На новом автомобиле, можно сказать, с пробегом 40 тысяч. Такая болячка осталась от логанообразных. Все, ребят, кому понравилось. Колесо не стал уже снимать, показывать. Все, я думаю, и так как бы видно. Ничего сложного. Сверлом на 2,5. У меня просто под рукой на 2,5 сверло было. Просверлил одно отверстие посередине вот этой вот скобочки. И все, сюда подошло это дело. Кому понравилось, ребят, подписывайтесь. Будет очень приятно. Ну, не понравилось, кому пишите в обсуждение. Почитаем, посмотрим. Может, вы как-то по-другому эту проблему решили. Всем удачи, ребят, всем ровных дорог. Давайте, до свидания. Всего доброго вам.